Я Соловьева Надежда Ивановна, жительница поселка Нового. Поздравляю всех россиян с великим праздником Победы. И в честь его прочту свое стихотворение, посвященное инвалиду Великой Отечественной войны, незрячему Колесникову Владимиру Ивановичу. В бесконечную степь одинокий скиталец вдруг пошел посмотреть, как лунь слепой старец на бескрайную степь, на созревший уж колос, и раздался в степи его старческий голос. Пел о жизни своей, о любви и страдании, вспомнил детство свое, вспомнил годы скитаний, опустился на землю, ее обнял руками, и взлетела душа его над облаками. И бескрайная степь, и созревший уж колос, не забудет никто его старческий голос. Он 10 лет пел запевалой художественной самодеятельности ветеранов войны.